Привет, с вами Алена. Давайте посмотрим для вашей жизни. Подумайте о себе. Стучит, стучит, гремит. На пороге стоит. Дверь откроет. Так, смотрите. Сейчас может какая-то пустота быть в вашей жизни, да? Что здесь стучит? Разборка с какой-то женщиной, да? Женщина не обязательно здесь злая, но она могла с вами решать какие-то дела, или сейчас будет какие-то хлопоты, поиск каких-то новых вариантов, идей, выход из какой-то ситуации. Женщина может быть вас мудрее, выше по статусу, по возрасту. Итак, гремит. Гремит здесь, знаете, такой момент, могут неприятные разговоры идти. Или разговоры вроде бы обычные для людей, да, связаны с какими-то вашими встречами, разговорами, переговорами, с деньгами, с вашей сердечностью, да, то, что вашему сердцу дорого, и по вам это будет как-то больно ударять, да. Например, вы хотите что-то большего, этого не получается, да. Это не обязательно говорит о там каких-то треугольниках, что ваше прямо сердце будет разбито. Нет, здесь легкая неприятность какая-то может быть, да, пошли вроде на какое-то, например, мероприятие, да, пошли с легкостью, вот какие-то люди раз и ляпнули чего-то, ну все, ну зачем ты это делаешь? Не надо. Так, стучит, гремит, двери открывает, коллектив какой-то, семья может быть, да, ваше партнерство, вы и ваш мужчина, вы и ваш сын, да, вы и ваш брат, например. Здесь чувственная сфера. И есть момент такой, что, может быть, было какое-то разногласие. И это разногласие заканчиваться, и приходит благополучие, да, вот по девятке и по десятке червовой мы видим, заканчиваются какие-то непростые, может быть, этапы в вашей жизни, проблемы, да, уходят, вот именно в паре, с парой связано, да, может быть, с парой людей, может быть, это вы, какой-то вот ваш родственник, еще кто-то, да. Так, стучит, гремит на пороге, стоит, дверь откроет, вообще замечательная карта, продвижение вперед, когда вы знаете, что выбрать, куда идти, вы настроены и нацелены, может быть, на общение, может быть, на помощь кому-то, чтобы помочь себе. Понимаете, дама червовая здесь вы, скорее всего, да. Опять же, вы здесь можете быть и дамой трефовой, да, но это ситуации разные, разные этапы жизни, какой-то временный промежуток. Даже вот здесь вы можете, да, быть дамой пиковой. Да, сейчас я настроена решительно на какие-то свои дела. Я строю планы относительно каких-то моментов деловых, рабочих, покупка, продажа недвижимости, машины, там поездки куда-то, организации, все такое, тому подобное, да. Это у вас получится не без препятствий, да. Смотрите, но у вас получится, потому что проблемы, видимо, уходят, да. И так, двери открывать, да, у нас здесь. Дороги, открытие дорог, то есть, когда вот здесь мазь бубнова, когда вы строили планы, вы выбрали направление, выбрали путь, да, может быть, коллективно что-то делать, может быть, взаимосвязь, вот именно ваша с обстоятельствами, как сказать-то правильно, знаете, вот донести, что ваш ресурс, он растет внутренний, внешний, да, что вы сами растете, что ваши двери открываются, да, благополучно, смотрите, здесь по возрастающей, от двойки к шестерке, да, и карты-то только красные. Только красная масть, это очень часто удачная масть. Вы ходите благодаря своей деятельности из именно
нересурсности какой-то, да, нересурсности, да, будете работать в этом направлении, да, и сможете решить эти проблемы, и у вас очень много свежих идей, да, куда двигаться, мужчина здесь выходит, может быть, решить какие-то проблемы в казенном доме, да, опять же, с документами связанные, это может быть ваш мужчина, да, с которым вы хотите делать одно дело какое-то, общее дело, да, или вот вы пытаетесь сейчас выйти и решить вот этот вот момент недопонимания, например, связанный, опять же, с деньгами, с нехваткой эмоций, вы из этого благополучно выходите, у вас есть здесь вот вообще весь ресурс. Вот я бы сказала сейчас, знаете, как вот, если бы у меня были таро, вот общим фоном, одним раскладом, я бы сказала, что вы маг. А маг это у нас человек, понимаете, он может быть без рук, без ног, но он настолько волевой, он пробьет любую стену, он сделает все, что угодно для достижения своей цели. Вот так.